Что происходит? Ну вот ты и попался. Виновник всего этого торжества. Посмотри на него. Какой с виду хороший человек, любящий муж и бизнесмен, но оказался безжалостным ублюдком из-за своей трусости. Думал, связи и деньги помогут тебе остаться невиновным. Нет, я так не думал. Вам нужны деньги? Я могу дать много денег. Только выпусти меня! Я отдам все, что у меня есть! Ты и так отдашь все, что у тебя есть. В том числе и свою жизнь. Нет, нет, не надо! Пожалуйста! А вот надо было думать головой, что ты делаешь. Пробую запереть дверь, когда этот урод пойдет искать меня на чердаке. Надо спрятаться под лестницей, пока он не пришел. Пусто. Давай, давай, выходи! А то иначе пущу на корм собаке. Кто открыл бочку? Не вздумай больше играть со мной! Думаешь, я не найду тебя? Нога! Надо срочно где-нибудь спрятаться.